горячий. Дышу в карманах пустая скаль, искал улыбку, напоролся на скал. Пускай быть одиноким волком или затеряться в стае. Судьба не балует меня богатым выбором, знаю. Видел дно стакана чаще, чем глаза родных. Я хотел стать... На нахуй. Да ну нахуй. Че вы там попадали? Стой! Хотите сэкономить на проезде в купе 30%? Просто планируйте поездку. Дебил, блин. Поднимать, а? Ох ты! Ебал. Твою мать, блядь, дебил ебаный! Сука, блядь, ты чё, придурок, делаешь-то? Ёбаный в рот, блядь. Рок-н-ролл, baby. It's a Diamond Style Production. Oh, yeah. Каждый выбирает сам женщину, дорогу и веру. Я снова одеваю красную New Era. Я так люблю Москву, что мог бы стать ее мэром. В этой рубрике мы традиционно интересуемся музыкальными предпочтениями жителей других стран. Прямо сейчас отправляемся в Великобританию. На 5-м месте там Риhanna, Kanye West. Там где-то до 500 где-то. У меня просто по размерам не всегда подходит, потому что у меня плечи широкие, руки длинные, блядь, а шея узкая. И поэтому, блядь... Ты тихо, Ёб твою мать! Ёбаный. Регистратор.
регистратор, паузу поставить. Да вон, менты видели все. А чё, он не увидел, что ли, блядь? Я хуй его знает, блядь. Ну, подъехать за нее, я не знаю. Конечная, это внизу слева. Юго-западная. Че так медленно едет? Ой-ой-ой-ой-ой! Чё? Блять. И что делать? Блядь, сейчас на шкуре не разъеб. Назад она говорит. Назад она говорит. Давай, я еду назад. Ну, блядь, вот это вот пункт назначения. Вот дура. Ой, твою мать.